Мы смотрим мультики в детском профиле ОККО. Не вы, а я. Главное, под родительским контролем. А еще в ОККО огромная библиотека мультиков и фильмов для детей. Детство – это наш профиль. Друзья, всем огромный привет! Я начинаю свое новое видео, новый влог. Я сейчас выехала на маникюр. Сегодня записано в 12 часов. И перед этим хочу заехать, забрать свои новые очечки. А еще сегодня в планах у нас поехать в Москву и выбирать кирпич. Обязательно возьму вас с собой и покажу, что же мы будем заказывать. Ну все, девочки, навела я красоту, выбрала молочный цвет, так сделали аккуратно, красиво и за 45 минут. Вообще красота. Сейчас встретимся с Сережей, выпьем кофе и поедем выбирать кирпич для нашего камина. Вообще так это интересно. Мне немного непривычно в новых очках, честно говоря. Ну, надеюсь, я привыкну. У многих из нас начало осени связано с новыми заботами. Кто-то возвращается к работе и учебе после отпуска, кто-то заканчивает ремонты или стройку на даче. А для меня это еще и время сборов детей в школу и подготовки к новому сезону. Поэтому, чтобы все прошло выгодно и с пользой, я достаточно давно пользуюсь кэшбэком от Сбера, который начисляют бонусами «Спасибо». А сейчас как раз действует супер предложение. Оформите новую детскую Сберкарту и получайте до 50% кэшбэка бонусами «Спасибо» за покупки в Кари и Кари Kids. Магазины есть по всей стране, так что предложение доступно каждому. Для всех остальных карт Сбера действует кэшбэк 5%. Акция продлится до 30 сентября. А еще каждую неделю в разделе «Для жизни» в Сбербанк онлайн появляются новые предложения со скидками и кэшбэком на шопинг, еду, путешествия и развлечения. Именно так я и приобрела выгодно обувь для детей в Кари, а вообще там можно приобрести также одежду и аксессуары для всей семьи. Наслаждайтесь классным предложением, это реально работает. А мы приехали за детками в школу. Крестюша уже подустала, да, солнышко мое? Спать хочу. Спать хочет. Андрюшенька там. Молодец, пристегивается. Сейчас Ксюша придет. И поедем забирать Петю и Лешу с тренировки. У них сегодня бокс. Поедем. Леша тоже боксом занимается? Ну вот он сегодня первый пробный день, поэтому да. Посмотрим, понравилось ему, не понравилось. Так, ну что, мои хорошие, мы уже переместились в наш дом. И, наконец-таки, у нас начинаются здесь работы. Конечно, хотелось бы, чтобы это все было пораньше, летом, но я так понимаю, что в строительстве это нормально, когда что-то сдвигается, у кого-то что-то не получается вовремя. Итак, какие у нас начинаются этапы работ? На следующей неделе к нам должны приехать и начать делать штукатурку. Штукатурку во всем доме. И на следующей неделе к нам должен приехать каминчик. В Телеграме я уже делилась своими сомнениями. Мы, когда заезжали в печной центр, там были кирпичи для каминов и также были готовые печи-камины. И, в общем, мы немножко так засомневались. Думали, может быть, сюда уже готовую печку поставить. Я в Телеграме скидывала примеры. Я прочитала все комментарии и для себя поняла, что все-таки, да, лучше настоящий камин. И он у нас планируется вот на этой стене, потому что по проекту как раз здесь ему место, с той стороны шахта. Так что на следующей неделе к нам приезжает каминчик, мы еще раз все обговариваем, он закупает и начинает выкладывать его. Правда, мы сейчас думаем, будет ли он выкладывать саму топку, либо мы купим готовую. Посмотрим. И начнут делать наконец-таки штукатурку, а с ноября... Надеюсь, все получится. Начну делать сантехнику, ну или электрику. Там уже
не загадываем. Также к нам приезжали, замеряли подоконники, тоже будут устанавливать. И потихонечку будем преображать наш дом. По поводу входной двери, у нас здесь по плану будет дверь, внутри будет вставка, стеклопакет, и по бокам тоже окошки. Но сейчас мы поставим временную дверь, Сережа тут соорудит, тут что-то заколотит, и будет обычно посередине дверь, это на время строительства. И также будет у нас в гараже. Полностью зашьем, чтобы вход был только один, да? Ну, лучше, да. Ну а сейчас у нас с вами будет небольшая мотивация. Здесь у нас вечер, все спали, долго как-то укладывались, пока поужинали, пока всех помыли, потом дети как-то разыгрались, тут на первом этаже такое творилось. В общем, наконец-таки все уснули, и я сейчас пришла на кухню, хочу немножко здесь прибраться, у нас дежурный вечером подежурил, я хочу уделить внимание варочной панели, также фартук, он весь заляпанный, столешницу протру, ну вот так вот, что глазу мешает, хочу убрать, вот, например, здесь, где у нас с правой стороны хлебница, вы видите фломастеры, какие-то игры, тетради, тоже горячая точка. Когда мы занимаемся с детьми на кухне, как раз-таки они позанимались и сюда кладут, потому что все наши задания детские я убираю в шкафчик повыше над духовкой. Надо, конечно, все собираюсь купить контейнеры для всего этого дела, чтобы детки сами в контейнер убирали, а контейнер я сама буду убирать уже наверх в шкафчик. В Телеграме увидела вопросы по поводу моего розового костюма. Это Зарина, я покупала еще весной. Не знаю, сейчас есть или нет, я покупала на Валберес. Был костюм розового цвета и серого, кажется. Очень удобный, такой легкий, мягкий хлопок. Так, я сейчас убираю все со столешницы, у нас постоянно на них лежат телефоны, дети тоже здесь заряжают, в общем, мне, конечно, всегда глазу это мешает. Кстати, по поводу Алисы тоже часто спрашиваете, что это такое, что это за экранчик. Это станция Алиса, очень тоже удобно. И музыку слушать, и также, когда готовлю, могу что-то посмотреть одним глазом или послушать. Нам нравится уже, сколько у нас, год, наверное, это Алиса. Также на маркетплейсах покупали. When we were young, running from all things at once, without thinking twice. And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. This road that I am on, I gotta stay here for some time. Time is gone and I grew up, I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are, and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more. And I still wonder
if you found a way out, come seek me out. Если я убираюсь вечером, когда уже все детки спят и могу что-то послушать, я обязательно наушник в ухо и слушаю разные подкасты, очень интересные. Также могу слушать какую-нибудь бодрящую музыку, особенно днем, если я убираюсь, если у меня нянечка гуляет с детками. Поэтому это, конечно, меня очень мотивирует. Я люблю танцевать, люблю петь, поэтому музыка при такой рутине очень меня бодрит. Да, ну а здесь я слушала подкасты, поэтому для меня уборка прошла очень быстро, хотя я потом посмотрела на время, прошел, по-моему, час. Я очень медленно все делала, я как-то особо не торопилась. Как говорится, совмещала приятное с полезным. Так, около раковины я тоже освободила столешницу, убрала помидорки в одну вазу и убрала цветы, выкинула, потому что уже завяли, и прям вижу, мошки мелкие летают. Выкинула, и сейчас мне останется быстренько помыть раковину. Back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping. Я уже как-то с вами делилась, как мне понравились вот эти тряпки. Они большие, по-моему, 30 на 30, очень хорошо впитывают воду, и я выбрала такого телесного цвета. Приятные и также симпатично смотрятся. Ну и сейчас дошли руки наконец-таки до этого уголка. Сейчас я все отсюда уберу, также протру, и как же я люблю, когда чистые пустые столешницы. Чистые я имею в виду без игрушек, без карандашей, потому что они у нас просто по всему дому. Сейчас с подготовкой к школе, конечно, я немножко подзапустила дом, поэтому будем вместе с вами потихонечку наводить порядок. И надеюсь, мне удается также и вас мотивировать на красоту и порядок в ваших домах. Driving is like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away, running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. Neon lights in the fast lane light, riding high, reaching for the sky. I had it all but lost and fell back down again. Spent my time playing the game where every single day was a losing battle and every drink was a dead end. Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I've lost my soul. I'm driving to get away, running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day. How did I get caught? The walls are caving in. How come I got lost in this endless spin? Why do I feel so empty deep within? Where did I go wrong? Eyes on the goal, don't lose control. I'm living fast, I lost my soul. I'm driving to get away, running through emotions high and low, holding on or letting go. I'm fighting another day.
Я сейчас убиралась и поняла, что я не все показала, что я купила из осеннего декора. На самом деле у меня уже все есть, но когда я на Озоне увидела вот такую чудесную подушечку, это Кюхенлэнд, вы посмотрите, какая милая тыковка, очень симпатичная, она большая, я положу на наш диван. Скорее всего, дети будут пинать и играть как мячик, но тоже хорошо. И красиво, и полезно. А также вы посмотрите на эту красоту, на эту прелесть. Очаровательные салфетки. Это тоже Кюхенлэнд. Ну какой ежик, ну какая милота. И я показывала, когда я заезжала в Кюхенлэнд, я купила солонку. Такую симпатичную. И в итоге, когда я покупала вот эту подушечку, я увидела вот эту прелесть и поняла, что они должны быть вместе. У нас стол большой, можно на одну сторону поставить и на другую. Вот такие вот красавицы будут украшать наш стол. Конечно же, когда я увидела эту кружечку, я поняла, что она мне очень нравится. Стоила она 500 или 600 рублей. Такая красота. Тоже взяла это Кюхенлэнд. Я все покупала на Озон, кроме вот этой тыковки. И взяла еще такие бомбочки для ванны. Еще не вскрывала. Вот так вот из покупочек. А еще у нас появился холодильник. Я уже показывала его в шортсах. И мы сначала думали не ставить его в этот дом, но поняли, что лучше мы вместо морозильной камеры, которая у нас стоит в бойлерной, поставим этот второй холодильник, потому что одного сейчас прям не хватает. И пока он стоит здесь, мы сейчас разгружаем активно нашу морозильную камеру и на место морозилки поставим новый холодильник. Он, по идее, должен встать. Сереж так померил, должен встать. Он и побольше, и морозилка, в принципе, там тоже есть. Так что я жду, когда его уже отсюда уберут. Меня так всегда умиляет, как спит Майкл. Он обязательно ляжет на подушечку. Да, Майкл, про тебя говорю. Вы посмотрите, ну прелесть. Но на сегодня, мои дорогие, я уже буду заканчивать свой влог. Огромное спасибо, что досмотрели до конца, за вашу поддержку, за ваши пальчики вверх. Надеюсь, моя вечерняя уборка кого-то тоже смотивировала. Мне, конечно, будет приятно. Не забывайте подписываться в Телеграм. Скоро там начнется стройка, много всего интересного. Еще раз спасибо за просмотр. Всем пока-пока.